Доброго дня. Свернула с трассы, еду в Чихачево, заехать к батюшке, к нему на могилку, к отцу Ионикию. Смотрите, батюшки нет, а дорога чистая. Ой, опустела без него земля. Не могу проехать мимо, не заехать. Дорога чистится, как прежде. Хочу рассказать такой случай. Была на похоронах у батюшки. Вот. Прошло отпевание, я выхожу из храма. Народу было очень много. Народу, цветов. Выхожу из храма и сидит на лесенке батюшка. Сидит батюшка, держит в руках икону и принимает людей. Представляете, люди также к нему выстроились со своими бедами, проблемами. Он их слушает, дает советы. Так это было мило, так, знаете, так грустно и так печально, и в то же время радостно. Вот этот батюшка говорит: как же я вас оставлю? Вы теперь словно осиротели. И знаете, он, конечно, прав. Конечно, он прав. Показывает нам видеоуказатель 2 километра до Чихачева. Погода сегодня снег, мокрый дождь, где-то гололед, где-то слякоть по дороге. Ну вот от батюшки дорога хорошая, прям хорошая, чистая дорога. Не знаю, не была с того времени. Посмотрим, что сейчас там. Да, и так вот, тот батюшка, который с иконой, он сказал, что отец Ионикий предвидел, когда все наладится, очень скоро все наладится, ребятушки, очень скоро. И здесь, в Чихачево, будет сильный, такой хороший женский монастырь. Место, конечно, здесь очень намоленное. Вот еду по дороге, да, и знаете, ощущение какое? Как будто машина летит просто. Летит вот так вот прямо. И какие-то силы ее просто взяли на руки и несут. Вот, я вам скажу, как это все кажется и ощущается. Ой, прошу прощения, упал телефончик. Вот. Сейчас посмотрим. Думаю, что здесь немноголюдно. Справа начинаются какие-то строения. Березки, смотрите, уже совершенно без снега лес. Ничего не припорошило, снег. Да, кстати, лисы здесь живут. Они настолько к людям привычны. Выходят лисы из леса и прям просят пищу, прям с рук берут. Сама видела неоднократно на парковке. Прям машины подъезжают, и лисы стоят, как попрошайки. Знаете, как собаки, только здесь лисы. Дико видеть. Все равно в голове сидит, что лисы, переносчики, да, заболеваний, всяких бешенств. Ну, в общем, здесь вот они
покажу, что происходит в Чихачево сейчас. Сегодня январь, 15 января 2025 год. Мы въезжаем на парковочку, смотрите. Здесь можно воды попить. Ни единой машины нет. Почти на месте. До конца маршрута 200 метров. О, Алиса с нами. Радует нас. Мы машинку вот здесь поставим и пройдемся. Так. Вот мы и прибыли. Не знаю, наверное, ходить по храму и снимать это будет не очень уместно. Поэтому я с вами прощаюсь. Открою окно и смотрите, здесь читается молитва. Боже, спасение моего возрадуется язык во правде Твоей. Господи, снимай дверь, заши уста мои, возвестят хвалу Твою. Яко аще было схотелось и жертву. Все как прежде. Жертву Богу, Дух сокрушен, сердце сокрушенное, сторону Богу. Всего доброго всем.